Ну что же ты молчишь, Урал? Что я могу сказать? Не знаю. Хоть что-нибудь. Ты очень красивая сегодня. Нет, нет. И желаю тебе счастья. Да нет же, не то. Я страшно скучал по тебе, Гульназ. Да. Да, говори, говори. Родная, ты мне так часто снилась. Прости. Ты так внезапно исчез. Ни слова, ни записки. Разве так может, правда? Я же тебе все написал. Что? Что ты сказал? Не было дня, чтобы я не писал тебе, Гульназ. И уезжая, я оставил письмо. Неужели ты не читал? Я ничего не читала. Я ждала. Как же ты не понимаешь? А потом, 2 года назад мне сказали, что ты женился. И я подумала, это конец. Нет, нет, это другое. Совсем другое. Я ждала тебя, Урал. До вчерашнего дня ждала. За эти годы Женис меня просто измучил. Он появлялся каждый день, каждый день. Как я мечтал об этом дне, Гульназ. Когда ты будешь в свадебном платье. И я рядом с тобой. Прости меня, милая. А помнишь, ты сказал мне однажды, что украдешь меня прямо со свадьбы? Помню. Шел снег, мы возвращались со школы. Но это было давно, в детстве. Это было под Новый год. У меня замерзли пальцы, и я грела их у тебя на шее. Потом ты целовал меня. Я не смог тебя сделать счастливой, Гульназ. Но ты всегда будешь со мной. Я буду молиться за тебя. Я буду засыпать и просыпаться твоим именем. Любимая, где бы ты ни была, я буду всегда помнить о тебе. Ты опять ни черта не понял. Урал. Гульназ, ты очень красивая. За тебя! За вас! За ваше счастье, Гульназ! Спасибо большое. Гульназ, выпей за твое здоровье.